Ще раз доброго дня, шановні мешканці міста Буринь. Дякую всім, хто сьогодні відгукнувся на наше запрошення і прийшов сьогодні сюди на цю площу на зустріч з лідером партії Україна вперед Наталією Королевською. Також з командою нашою партії Україна вперед». Будь ласка, проходьте ближче. Це номер чотири списку партії «Україна вперед Роман Бацького, ректор Київського національного лігвістичного університету, номер 6 Сергій Нікулін, номер 9. Олександр Шевцов, а зараз я хотів би запросити до слова людину, яка є ініціатором нашої сьогоднішньої зустрічі. Це теж член нашої команди. Ваш земляк, наш кандидат по 161-му мажоритарному округу, куди і входить місто буринь. Олександр Непочаток Підтримайте, будь ласка, я його запрошую до слова. В 2006 году, 8 сентября, я приехал в Бурынь первый раз и уже приехал в качестве директора на Бурынский элеватор. Когда я езжал на территорию элеватора, я был сильно удивлен. Прямо на въезде элеватора стояла глубочайшая лужа, грязная, застоявшаяся воды. Такой же застой был и на Бурынском элеваторе. Элеватор был банкротом. Заработная плата задерживалась, налоги не платились. Зерно товаропроизводители не везли, потому что боялись везти, везти э, что не продадут его. А трейдера боялись покупать, потому что боялись купить некачественное зерно. Ну шаг за шагом мы восстановили предприятие. Мы взяли кредит доверия у товаропроизводителей. Мы взяли кредит доверия у трейдеров. Совместно с коллективом первым делом засыпали лужу при въезде в элеватор, Наверили порядок на территории выгасили весь бурьян, восстановили все механизмы, которые не приводились к движением И нам поверили. В 2007 году нам завезли уже больше 30 тысяч тонн. Элеватор уже был прибыльным. Было всего 200 тысяч чистого прибутку. Но этих денег уже нам хватило для того, чтобы дальше идти вперед и восстанавливать предприятие. В 2008 году мы заготовили уже 91 тысячу тонн зерна. И предприятие получило уже 2 миллиона 300 тысяч чистой прибыли. И так с каждым годом мы шли все вперед, вперед и вперед, увеличивая доход предприятия и трудящихся коллектива этого предприятия. В 2006 году работало всего 53 человека. Заработная плата средняя по предприятию была 600 гривен. В 2008 году на предприятии работало уже 105 человек. И средняя заработная плата была 1600 гривен. За два года мы предприятие вывели в одной из передовых Сумской области и в одной из передовых Украины. И с вашего дозвола сегодня тут, в вашем месте, в месте Бурынь, я запрошу до слова лидера партии «Украина вперед» Наталью Королевскую. Потримайте, будь ласка. Добрый день. Всем спасибо большое, что пришли на встречу, потому что... Как в Киев приедешь, так начинает там что-нибудь болеть. Потому что там политики, они уже ну, сошли с ума, называется. Они 20 лет живут на этой политической войне, друг друга уничтожают, а сейчас, когда уже вышли на финишную прямую, то у них уже все методы хороши. Когда уезжаешь оттуда, едешь по городам, едешь по небольшим, по маленьким местечкам, то сразу же видишь людей. Людей, у которых есть каждый день масса проблем. И я вот проехала уже не один раз всю страну. И еще не было того места, куда бы я приехала, и мне сказали, мы так хорошо живем, что нам можно позавидовать. Куда бы ты ни приехал, везде есть проблемы. Начиная от маленьких пенсий, маленьких заработных плат, отсутствия системы здравоохранения, Отсутствие системы образования И такие же проблемы, я уверена, есть и у вас в городе Потому что тотальная везде коррупция Воруют, все же только можно украсть И рассказывают, что жить в нашей стране, жить по-другому нельзя Вот скажите <говорит> ты... Алло <говорит> О, Уже лучше, ты сама себя не слышишь <говорит> Вы верите в то, что можно побороть вот, коррупцию в нашей стране? не верите. И везде не верят. Но если ж мы ее не поборем, мы жить же по-другому не будем. Но мы же реально понимаем, что в нашей стране есть колоссальный потенциал. Вот есть сумасшедшие возможности. Вот я только что сейчас была на заводе «Авиаком», который ремонтирует вертолеты, который уже 80 лет единственный в Украине, умеет собирать, ремонтировать технику, является уникальным предприятием. И вот я разговаривала с их председателем профсоюзного комитета. Он говорит, ну было бы не так обидно, когда нам сейчас говорят, равняйтесь там на Польшу, на Венгрию, на э, Болгарию. Но ведь обидно, что еще 20 лет назад они ехали к нам за гвоздями, и за утюгами. Еще 20 лет назад они жили в три раза хуже нас и на нас смотрели и завидовали. А сегодня наши люди едут туда и потрачат в тех странах, чтобы заработать себе хоть на кусок хлеба. Но были бы мы гондурасом каким-то, где кроме бананов ничего не растет. Но тогда было бы не обидно. Но ведь у нас же есть все. У нас есть плодороднейшая земля. У нас есть предприятия с самыми новыми разработками. У нас в стране впервые в мире придумали вообще ИВМ. Первый в мире. У нас есть Королев, который изобрел самолеты, у нас есть Вернадский, у нас есть Патон, у нас те люди, кто действительно создавали во всем мире славу Украине. А сегодня нашу страну во всем мире знают только благодаря Шевченко. Потому что куда бы ты ни приехал, Украина, а, Шевченко, ну слава Богу, что хоть Шевченко есть, а так бы не было по еще Шевченко, то знали только по Чернобылю. И, конечно, я хочу сказать о кандидате, который сегодня представляет ваш регион непосредственно, Александр Нечапаенко. То есть человек... Помню, бывает не еще и не такое. <связь> Зато лучше запомним. <связь> не початок. Человек, который понимает, что такое кризис-менеджмент. Я понимаю, что предприятие сложно. И зарплаты маленькие, и, и жить тяжело. И не манна небесная на голову вместе с ним упала но в то же самое время хотя бы работает. Потому что вот я приехала в Запорожской области, все элеваторы стоят на 10% загруженные, все пустые. Все, люди все сокращены, никого нету. Чего нету? Ну, потому что не поделили, Предпри... Директор все украл, и на этом все закончилось. Поэтому главное, чтобы оно работало, чтобы была перспектива. И я уверена, что люди, которые понимают, что такое сейчас сохранить рабочие места, что такое привлечь объемы, что такое реанимировать предприятия, именно такие должны идти сейчас в политику. Что старым политикам, которые 20 лет проседают уже в парламенте, еще ничего там не сделали, им там уже не место. Мы также разработали программу по здравоохранению. Пригласили Илья Емц, это самый известнейший кардиохирург в Украине и признанный мировой хирург. Он первый в мире сделал операцию трехчасовому ребенку и всему миру доказал, что таких детей можно сегодня спасать и можно лечить. Он за последние 10 лет сделал 60 тысяч операций, спас 60 тысяч жизней деток. И сейчас он у нас в команде, отвечает полностью за систему здравоохранения. Также Андрей Шевченко, вот мне говорят, ну что футболисту делать в политике? Я говорю, слушайте, но ну этот человек добился всего в этой жизни сам. Ему никто не помогал, никто не поддерживал. Он, забивая голы, прославлял Украину во всем мире. И никто лучше его сейчас не знает, как это в Европе, как в Европе работают социальные программы, как работают программы поддержки спорта. Да если он добьется и решит вопрос, чтобы в каждом городе, чтобы в каждом дворе для наших деток были нормальные площадки, были мечи, турники были возможность заниматься спортом, вести здоровый образ жизни. Если мы сможем добиться, чтобы детей забрать с улицы и перевести их в спортивные залы, то пусть не каждый из них будет олимпийским чемпионом или великим футболистом, но если каждый из них станет здоровее, если каждый из них откажется от соблазна сигарет, наркотиков, алкоголя, а увидит возможность себя реализовать как спортсмена, как человека команды, как здорового человека, то это уже будет победа нашего нового Поколений, поэтому мы и объединили свои усилия. Поэтому мы идем в украинский парламент и просим нас поддержать. И, конечно, поддержать вашего коллегу, вашего руководителя, земляка Александра Непочатова. Спасибо большое. Я вчора референдум знайшов заяву, що ви пропонуєте об'єднатися з об'єднаною позицією і удару об'єднати і вислати єдиного каже-мажоритарщика проти влади. Чи не могла це пропонувати? Я їм предложила два варіанти. Перший варіант, я сказала, от у нас 32 тисячі комісій по всій країні, збирательних. У кого-то з партій, ну, демократичних опозиційних, є 100 тисяч сьогодні наблюдателей на всій комісії. Ну ні у кого нету. Ми ж це розуміємо, що опять партій регіону. все там на мухлюет в этих комиссиях, и потом голосовали, не голосовали, опять посчитают. Потому что в нашей стране не важно, как голосуешь, важно, как считают. Поэтому я им говорю, не надо сейчас уже там сдаваться, не надо уже сейчас кричать, что выиграны или проиграны выборы. Давайте объединим усилия, объединим политические команды, чтобы защитить голоса на избирательных участках, чтобы в ночь выборов везде были наши представители. Это первое, что я их попросила сделать. И второе, это по кандидатам. Сейчас что получается? От власти везде идет один кандидат. То ли он там самовыдвижение, то ли он там от партии региона. А от оппозиционных сил идет по три, по пять кандидатов. И получается, что люди не знают, люди голосуют. И потом опять выиграет кандидат от партии региона. То есть у нас сейчас уже есть возможность, чтобы не допустить партию регионов опять же к власти объединить усилия и на мажоритарных округах выиграть мажоритарные округа. Я категорически против землю продавать. Я считаю, что если они попробуют ее продавать, то надо будет браться за вилы, идти и идти защищать ее. Потому что если они землю продадут, ну все. На а стране можно поставить коллегу. А? Они, четыре человека проголосовали, чтобы добавить. Вот это показывает те, что они помогают народу. Правда? Послушайте, у вас еще есть какие-то сомнения, что они чем-то помогают народу? Но вот ну, я считаю, что их нужно, во-первых, сократить до 150 человек. Они это... там этим 450 сидеть, протирают сидят штану и прожирают бюджет украинский. 150 человек. И второе, да они сейчас хотели в тюрьму журналистов сажать за то, что они там не то скажут. А я им предложила, давайте в тюрьму сажать политиков за то, что они пообещали и не выполнили. Прошло 5 лет, не выполнил. Пришел в суд, рассказал, что ты для этого сделал. Если объективно не получилось, ну, можешь условно отбыть срок. А если ты за пять лет в парламенте, сколько у нас, ни одного закона не подал, ни разу на голосование не сходил, Сидел на Чечетова, смотрел, как он рукой машет, а не на то, как реально нужно сегодня какие решения принимать. И потом ты приходишь и опять говоришь, выберите меня. Вот в чем уникальная ситуация. Поэтому мы и просим, что, ну хватит выбирать мы одни и Народный дружный у нас, не но, другого. Знаете, же, слава Богу, что да, мы не лили, да, потому да, что нам кровопролитие в стране не да, нужно. Поэтому, да, знаете, как это экономическую не революцию. Не нам нужно их будет. зажать и дать возможность экономике развиваться. Это должен быть осередок, який умный, толковый должен достичь свою умную Вы же тогда и молодых. Ну, да. что ж а вы старых тех же самых поддерживаете и, да, и, и да, думаете, что, что вдруг у них прозрение. да придает, а не а ударит им молния в не ударит. Что? Насчет партийной реформы. Ну отменить, я же сказала. Ну, ну, я категорически, категорически против. Но это же не реформа, это ж ну это, как. На пять лет заставить женщины не дать им рабочих мест и возможности. Ну о чем они? Вот, dhe të shohim se ne ato janë çfarë ka qenë falë lumde çdo punësh çdo